условный знак. Я узнал случайно, Нужно пальцы сделать так. только это тайна. Они передают вам свой пламенный привет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Собака. Это про меня. Фиксики. Там кусачка. Наверное, злится на нас. Вот бы узнать, о чем она думает. О вас и думаю. Прячьтесь, а то вас люди увидят. Пока! Я полетел. Дождь будет. Кусачка, некогда мне с тобой играть. Да я не играю. У него же ноги промокнут. Дим Димыч, я ушел. Не опоздай. Кусачка, отстань! Фу, мне в школу надо. Сегодня математика, а он учебник не берет. И кто меня не понимает? А я же служу. Собака служит человеку с древности, так же, как лошади, коровы, куры и другие домашние животные. Но собака была из них самой первой. Сначала прирученные человеком собаки были похожи на волков. Потом они стали меняться и превратились в собак самых разных пород. От огромных овчарок до маленьких чихуахуа. Так что собака не просто друг, а самый первый друг человека. А чем это пахнет? Симка, выходи, я тебя вижу. Олик, сюда. Ну вот, попались. Тревога, там что-то горит. Ничего не слышу. Зажрет нас сейчас. Я у нас коробка. Ну все. Да смотрите же вы. Розетка искрит. Почему? Она неисправна. Будем чинить? Знаешь, что детям вообще в розетку лезть нельзя. Что же делать? Зови папуса, а я розетку постерегу. А где папус? Я знаю, где он. Не знаю, чего она лает, но, по-моему, кусачка хочет помочь. Давай, кусачечка, помогай! Он здесь! Папус! Папус! Что? Там розетка искрит, горелым пахнет! Правда? Да! Кусачка нашла! Ух ты! Молодец! Служебные собаки – это собаки, которые выполняют для человека какую-то работу. Например, охраняют дом. Или стадо овец, если это собаки-пастухи. Одни служебные собаки помогают пограничникам, другие служат в полиции. А есть ездовые собаки. Они перевозят людей и грузы на севере, где только снег и нет дорог. Некоторые собаки помогают слепым. Они ведут хозяина туда, куда ему нужно. А еще собаки спасают людей в горах. Собаки даже в космос раньше человека полетели. А знаете, просто так собак на службу не берут. Тут, как у людей, перед серьезной работой нужно долго учиться. Все, пожара не будет. Ай да кусачка, настоящая служебная собака. Ура! Я служу! Я служебная собака! Ой, Кусачка, уйди. Ты мне еще утром надоела. Зря ты так! Она только что дом от пожара спасла. Как это? Неисправную розетку унюхала. Я
Я думаю, Кусачка всегда хочет как лучше. Просто ее никто не понимает. Что-то не верится. А это что? О, математика. Я ее забыл. А Кусачка утром тебе ее прямо в руки совала. Точно. Молодец, Кусачечка. Ну и дождь. Ноги насквозь промокли. Пап, а ты помнишь? Кусачка утром об этом предупреждала. А ведь ты прав. В следующий раз послушаюсь нашу умную собаку. Наконец-то меня поняли. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Чтобы настоящим стать профессионалом, фиксик должен много знать и уметь немало. У фиксиков есть школы и университет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.